Дальше у нас пойдет наклон. Вот здесь, то есть 4 ряда. 4 ряда без наклона идет ровно стена вертикальная. Здесь, здесь. А дальше задняя стенка топки, начинается наклон. Вымеряется он следующим образом. Берется уголок, вот такой, да, вот угольник. Ставится примерно вот, ну вот здесь между, вот это уже верх портала. 7 рядов кирпича. Это верх, откуда пойдет арка. И вот от вершины арки где-то еще 12 сантиметров заканчивается зуб. Вот он наклон. Нужно вымерить примерно, какой будет, ну, конус, да, какой будет треугольник вот здесь вот, чтобы дальше пошли кирпичи. Ну и все, приложил, примерно понял, где у тебя будет зуб заканчиваться. Где-то вот здесь вот наверху. Ну и все, дальше кирпич берешь вдоль. Вот обычный кирпич, вот такой. Вот обычный кирпич берешь на станке, на том, который я показывал в предыдущем видео. Вот так, допустим, режешь пополам и вот сюда на конус раз. Вот так поставил его, отрезал, перевернул вторую часть, вот так, на конус, треугольник отрезал, ну еще кусочки треугольников и все, и приляпал, а следующий кирпич уже пойдет вот так в наклонку, вот, уже получается, если вот так смотреть, то уже идет в наклонку и погнал. Эти кирпичи сюда в наклонку идут, а подходящие уже, допустим, вот лежит кирпич в наклонку, да? Вот так вот лежит кирпич в наклонку. Вот. Подводишь кирпич сюда этот и начинаешь вот так. Отрисовал, отрисовал, отрисовал сюда, отрезал. В наклон тоже на том же станке на уголок ставишь. Чик вот так вот. Вот так вот вертикально. Отрезал, приложил и погнал, погнал, погнал. Также делается, ну, вот уже топочная камера внутри. Ничего сложного на самом деле. Просто нужно стараться и... Ну, это не быстро. Это рассказывают там, вот, там за 2 дня. Ну, конечно, если 5 человек накинутся на один и тот же камин, и хороший каменщик-печник будет делать, ну да, можно сделать за 5 дней, наверное. Но с этими 5 человеками, ну и получится там 80 тысяч заработал, допустим, да, 80-90 за работу за 5 дней. Ну, что там? Конечно же, всем по 20-ке не достанется, по 15, по 10 за 5 дней. Ну да, ну и сколько таких объектов надо взять? Ну, не знаю. Это, короче, не так уж прям быстро. Все, сейчас будем ляпать дальше.